Останется вечер. 30 секунд до атаки. Мне нравится работать с тобой, Уинстон. Ты тоже не любишь пустых разговоров. О, взаимно. У тебя хороший человек. 5, 4, 3, 2, 1. Начинается атака. Увеличь, защищайте объект А. Давай, возвращайся в бой. Давай вернем тебя в строй. Спасибо, А. Нужен гаджет? Наносимый урон увеличен. Следуй за тобой. Где болит? Мне бы не помешала помощь. Я рядом. Теперь ты сильнее. Приступаю к лечению. Не скользнет от моего взгляда. Бой продолжается. Покой нам только снится. Нужен врач? Уши лечи. Глаза слепаются. Я о тебе позабочусь. Суперспособность готова. Ление усилено. Теперь ты раскроешь свой потенциал. Обнаружен противник. Герои. Вы еще не закончили. Вперед! Скажи «А». Я веду захват объекта. Герои, восстаньте. Не связывайся с лучшим. Присоединиться никто не хочет. Нужен врач? Мне нужна помощь. О, сюда! Не останавливайся. Беру объект под контроль. Ты раскроешь свой потенциал. Объект А захвачен. Давай я тебя включу. Доставьте груз. А теперь укажи мне цель. Наносимый урон увеличен. Давай, возвращайся в бой. Уши лечу. Наносимый урон увеличен. Где болит? Не дай им, сопровождаю груз. Не покидай нас. Спасибо. Никто не ускользнет от моего взгляда. Вот это поможет. Груз достиг контрольной Урона. Продолжаем. А теперь укажи мне цель. Я получил преимущество. Принц. Битва еще не закончена. Я о тебе позабочусь. Вот, все хорошо. Теперь ты сильнее. Герои, восстаньте! Где болит? Сопровождаю груз. Демон тебя не бросит? Все ко мне! Хватит мешать мне работать. Теперь ты сильнее. А теперь укажи мне цель.
Отлично. Вперед! Покажи им. Ну, держи. Никто не ускользнет от моего взгляда. Наносимый урон увеличен. Симулятор готов к использованию. Огонь по дороге. Позабочимся. Герои Симулятор активен. Кидай нас. Наносимый урон увеличен. Герои, восстаньте. Некроз приближается к концу матча. Второй раунд завершен. Счет 3-3.